А как вы были. А а были, что это сделать, что он, он занят? Это кто вышел? Видно слопочь? Нет, у нас заседания, которые выйдите, пожалуйста. Они не выйдут. Выйдите. за Они не выйдут, не надо ничего рассказывать. Мы сейчас пообщаемся с ним, мне расскажете. Почему помните изменяют это все? Что проводить? Ну как, это с заседание, как? Заседание еще не началось. Мы в 13.00 ждем вас работали. Что не знаю. Что вы не занимаетесь? В 12.30 году. Вот а вы были здесь 12.30? Нет, раньше. послушайте. Выйдите, пожалуйста, сюда. Мы посидим, подождем, послушаем. Потому что сейчас светло мне правда. Послушайте, я веду заседание кафедры. Я заведующая кафедра. Поэтому, пожалуйста, молодые люди, выйдите отсюда. Вот вы кто такие. Я не он уже ответил. Здесь не больные слушания, что... Громоскарада, прими на свет. Проверить крепкость моих убеждения. Мы их проверим. В идеале, если вы сюда пригласите Белову или всех их заместителей. Вы будете командовать у себя дома, а не Я буду командовать там, где площадь. Здесь будет. Светлана Николаевна, ответьте мне, пожалуйста, на эту эту. Э, Почему с сентября месяца у нас связи нет? Почему вы действуете не в моих интересах, в интересах А Они, просто... на... Они то написано, что я должна в такой форме отвечать на ваши вопросы. Нет, ну вы сейчас вы, числитесь, вы числитесь пока с моим научным руководителем, если не ошибаюсь. Вот я пришел, мне сегодня сообщили, что сегодня заседание э, в Теория семинар у меня оказывается. Я об этом не знаю. Ну вы ладно, вы меня там забанили, у вас какие-то там свои трудности, мы там напорожки попозже. По поводу нашего начальника Владимира Александровна, я так понимаю. А, Лариса Георгиевна, уже короче, крутое именно. Уважаемые коллеги, нужно заполнить сегодня какие-то режимы? Ну я не помню. Вот. И, я ее тоже не очень понимаю. Я была много понимаю. У нас заседание кафедры есть у нас распределение. Вот, так я хочу узнать, почему я такие вещи узнаю. просто раньше, просто безынцево. То есть я к ним обращаюсь. Почему-то они обращаются через кафедру. Мы все в прошлый раз убеждали, что кафедра всячески будет способствовать тому, чтобы дальше действовать. Потому что если дальше все пойдет в таком же так ритме, включая выборы и все остальное, ну это очень неприятно. Потому что не знаю. Мне терять нечего. Если я не защищусь на этой кафедре, либо мне не будет найдена какая-то альтернатива. Но этой кафедры не будет. Ну, ну это услышали. вот это я вот мое мнение. Сказали, а теперь я вас хочу слышать. вас всех услышать. То есть сейчас будет, я так понимаю, обсуждение, это да, собрание кафедры, да. Мы пообщаемся по поводу того, что мы будем дальше делать. То есть как мне себя дальше вести. То есть ехать в МОН о чем-то разговаривать. Сегодня, да? Запросы депутатам писать. Все должны для себя понимать. Потому что из-за Ларисы Юрьевны и вас может потом пострадать те люди, которые не имеют к этому никакого отношения. Я думаю, что меня все здесь услышали. Я человек не гнилу, я говорю прямо. Если мы не найдем никакого конструктива, ну, тогда ко мне никаких вопросов, чтобы не было. Я хочу понять, что мне дальше делать. То есть у меня на данный момент научный руководитель Играет против меня, то есть на связь не выходит. Ну, это понятно. Мы, короче, эту ситуацию уже обсуждали. С Ларисой Юрьевной я объяснял, что э, Светлана Николаевна занимается своими делами. На другую кафедру у меня переводить категорически не хотят. Насколько я понимаю, это была э, спланирована акция нашего замечательного Белова для того, чтобы мне технически подвинуть к тому моменту, когда я не смогу, когда можно будет сказать, что я просто ну, не успеваю. Потому что публикации я делать не могу без подписи научного руководителя. Какие-то еще вещи я делать не могу. Согласовывать материалы я не могу. Дальше направлять двигаться в каких-то направлениях не могу. Со столицовым я договорился. То есть вкусные какие-то договоренности у нас есть. Никто никого не переводит. Он на себя ответственность брать не хочет. Пусть решает руководство. Здесь, я так понимаю, такая же ситуация, пусть решает руководство. То есть я хочу просто понять кафедру. Если нет, то есть это уже не ваше дело, то я уже буду непосредственно решать этот вопрос в белой, то есть ты, не разговаривать. Что... Потому что мне нужно понимать, то есть кто в каких ситуациях находится, у кого какая информация. Отлично, Почему да? я должен узнавать все от руководства, когда какие совещания, когда какие-то собрания? 13 марта в 13 часов мы собирались до да. того, чтобы провести да. К сожалению, с... мне позвонили с министерства, сказали, что вот вы бы вы не против были, чтобы быть тренером. Я отправил да. письмо официальное, чтобы было у Ларисы Юрьевны, если вдруг какое-то будет руководство, или было бы какие-то вопросы по поводу меня. О том, что я вот не могу с 13 по 17, так как у меня тренинг тренирует. Я это направил, это есть в интернете, это есть уведомление, которое пошло по почте, все. На дальнейшем, вот мы свидетели с Ларисой Юрьевной, вы, наверное, видели все эти ролики, вот когда было собрание студентов, завтра тоже будет собрание студентов. Она мне сказала, что да, вот сегодня будет заседание кафедры. Времени никто не знает, никто ничего не знает. То есть я подошел к Арамышеву, пообщался, он меня направил дальше, Сказали, а так а что вы? Уже ж пол двенадцатого, вернее, двенадцать тридцать заседание. Вот я пришел на заседание. Ну, э, во-первых, Роман, пришел на заседание, чтобы есть и рабочий вопрос, а не только что у вас заседание. Ну, мне почему-то сказали, что исключительно по мне. Может, меня дезинформировали, я, я не знаю. Роман, сказал Роман Викторович. А вас, насколько я помню, предложили вариант, вот здесь был Кузнецов. Проводим теорию семинара, и очень общем с ним согласились. И мы вас, ну, отпускаем. Так а в чем проблема? Мы Проблемы никакой нет. нет я просто хочу это все как-то согласовать. Потому что мне нравится, что происходит у спиной. То, что у кого-то там какие-то встречи разносятся, то, что он касается этой квартиры, я всем еще раз говорю, а, да, я, я вообще не против. Ну, наверное, это тогда чего-то не а. знаю, тогда да, наверное, у нас у нас... Возможно, потому что не у нас не не как бы, не начальник акта, это Лариса Юрьевна, хотелось бы услышать какие-то мысли по этому поводу. Ну, вот это жало. Ну, да, это а я, я, я последний раз говорила, что проводим его семинары. Тем более, Лариса Львовна, если она сказала только что, что оказывается минут 12.30, а на час 30, подождем, сейчас как раз пообщаемся. Торопиться вам особо не Да. А? Я знаю. Я знаю. Да-да-да. Я... Ага, ага, ага. Хорошо. Хорошо. Светлана Алексеевна. Единственное, что я думаю, что берет, поэтому... Вы его просто отпустите, а пусть он тогда спускается сам, а вот ему заберет. Так, Камера. Выключи, выключи. Где здесь камера? Выключи камеру. Выключи камеру, ты заходишь на камеру. Хорошо. Выключи. Угу. Покажи. не вы показать ничего. Ты не имеешь права без моего разрешения. Нет. Хорошо. Выключи камеру. Выключи. Покажи. Смотри, выключи. Смотри, Покажи Телефон, вот телефон. Он не может До свидания. До свидания. Это что такое? Я хочу зайти. Это что такое? А, а почему а у меня нет Это что такое? Даня, шо, шо, что это Это что такое? Это что что такое? такое? Что вы Представитель Монос, я честный совет. А вот того, что такое? Здесь? Правда. А, а я перед... Ну, на этаж. Мы не будем устраивать здесь, Непонятно, Наше На этаж поднимайся. Поли... Да, вызывайте, вызывайте полицию. полицию. Я Отлично. Вызываю. Вызывайте, вызывайте. Заходи, Ярослав. Посмотрим, как это все происходит. Молодцы. И главное, я фиксирую. Я еще раз говорю, берите. Я хочу вам рассказать о Украины. У нас поступила жалоба от аспиранта Ванниския Рослава покажите, Покажите. На каком основании вы здесь? Лариса Юрьевна, я вам еще раз, я говорю. раз говорю, это человек из министерства. Если я мы не сегодня не придем к какому-то решению, то вот Какая этот жизнь? вот гражданин... Пожалуйста, покажите. Вызовите, пожалуйста. Моя, пожалуйста, смотрите. Моя документация. Хорошо, дальше что? Ну, Вы все. Ну и на каком основании вы здесь? Я его я а, сюда да, пригласил. Не рассказывайте. Все, Ярослав, Ты разговаривали, мы пожалуйста. много разговаривали. Я, я вам еще раз говорю: я сюда деньги Что плачу. Лариса Юрьевна, я плачу Кому деньги. Вы здесь деньги я плачу университету. Вы как сотрудник университета должны предоставлять. Это не усуде. университет, это институт. Вы даже Мне не знаете, равно. где вы учитесь. Ну хорошо. Это большая разница. Это большая да. разница. Вы вызывайте главную полицию. Вы не ведите себя полицию. так и не нарушайте общественный порядок. Я на общественный порядок не нарушаю. Я вам еще раз говорю, что те, э, ко те комбинации, которые вы себе делаете, у вас не получится. Лариса Юрьевна, я вам еще раз говорю, эти люди находятся здесь для того, чтобы фиксировать то, что здесь будет происходить. И были приглашены мною. Я здесь разрешил им присутствовать. Хорошо, а кто я тогда, какой вы здесь? Ну, кто я здесь такой? Послушайте, вы, насколько все ну. мы знаем, соискатель данной кафедры. И? Сегодня проводится заседание кафедры. Дальше. Если вы, соискатель этой кафедры, имеете право здесь присутствовать. Вот я и присутствую. Вам никаких Один вопросов. представитель мой, второй у вас будущий аспирант. Пожалуйста, пусть они освоят. Я вас познакомлю вещи. вместе с ними. Я познакомлю. Вы срываете сейчас заседание. Я не срываю. Если я что-то срываю, вы вы сюда, посторонних людей вы и как Адвокат, как юрист, как как 20-летним стажем, можете карты. вызвать полицию, либо же вы обратиться в суд. Полицию, но вы срываете Хорошо. заседание, вы мы дождемся от полиции, непорядок. потому что от полиции мы Добрый не убегаем. Идти. Мы здесь находимся закона, на законных основаниях. Это не режимный объект. Не надо закрывать дверь. Вы здесь не хозяины. Ну пускай дверь открыта, ради Бога. Вы уже вызвали полицию, мы дождемся полиции. Пока мы не напишем объяснительное, по причине почему была вызвана полиция, что мы здесь делаем? Мы отсюда не уйдем. Мне нужны бумажные материалы. Да Вы можете все, что угодно. Я что вам угодно естественно. Вы Почему? Вы кафедры? сами сказали, что я забыватель этой кафедры. Я могу здесь находиться. Вы я здесь находился. Это сейчас заседание это вы, вы не даете мне возможность Присаживайтесь. кафедры. Присаживайтесь, открывайте. Мы да поприсутствуем. Вы что я здесь Если Вам не нравится вы наше присутствие, это другой мне не вопрос. Ваше вы Нет, Нет. Вам не нравится, вам нравится мое присутствие, потому что Вы не рассчитывали, что Послушайте, я сегодня приду. здесь давно мы четырежды переносили теор семинар. Отлично. Я. Вот это вот замечательно. Это Давайте обсудим. Давайте, я сюда как раз для сюда этого сюда и сюда пришел. Они поприсутствуют. А Мало ли что будет здесь происходить. Здесь на основании моего вы личного вы приглашения. Поступить. Вот когда поступите, тогда вы будете здесь на Бумажного моего мы личного. Мы не рассматриваем здесь жалобы. А я здесь присутствую. Мы здесь дать, жалобы не это рассматриваем. Это если к вам поступила жалоба, пожалуйста. Если к вам поступила. Я, ну, по крайней мере, старше вас, молодой человек. Я, я уважительно тюрьмы. общаюсь к вам. Все, вы высказались? Я... Да? Конечно. Теперь послушайте меня. Да. Если к вам поступила жалоба, и вы хотите, иметь да. имеете полномочия разбирать эту жалобу, пожалуйста, приглашайте к себе заинтересованных лиц и занимайтесь этим. На каком да. основании вы сейчас приходите сюда, срываете заседание кафедры? В чем здесь жалоба? В я срываю? Я, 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 прошу вас освободить помещение. Ярослав ничего, ничего не срывал. Я, плечу. я, влечу. я влечу. Вы незаконный. мешаете своему присутствием мне. То есть, э, присутствие вас а вы раздражает? Конечно, оно не раздражает меня, не вы мешаете. Вы член не кафедры, вы не присутствуете. Я могу присесть, я, присесть, я просто буду смотреть Вы когда вы будете членом кафедры, вы присядете Спасибо, и будете... Я не буду, а сейчас выйдите, пожалуйста, отсюда. Еще раз, вы выйдите, дайте возможность при... Я вам не мешаю, проводите, пожалуйста, с Подождите, да, пока приедет полиция, вы вот дадите... Да происходит. нет, вы вызвали здесь, мы уже будем ожидать здесь. Правонарушение здесь происходит, правильно? Все по форме. Тут решаются вопросы не только ваши. Тут решаются вопросы кафедральные. А Они мы... никакого отношения к вам не имеют. Мы решали свои вопросы. Нам необходимо решить, кто будет вести нагрузку и так далее. Сейчас мы не можем начать э, провести занятия. Начальник не может провести и распределить нагрузку. Это, Это не ваши вопросы. тут не конфликтная, конфликтная ситуация. Когда будет какие его вопрос рассматриваться, тогда может быть. Какие вопросы люди вопросы? Есть вопросы, когда вы зашли, мы обсуждали свои вопросы. вопросы кафедры, которые а мы вам не мешаем, уважаемые. Мы посидим, послушаем какие-то секретные какие-то. Все, что связано с бюджетными средствами, является общедоступной информацией. Вы же это знаете. Вы работаете за какие средства? За свои личные или за бюджетные? Да. Ну вот, так бы с кем сразу... Разговаривать? С кем разговаривать? Ну С кем разговаривать? Это прием адвокатуры, когда свои какие-то минусы пытаются припоставить предпо... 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 другой стороне. Вы дадите нам возможность значит, Так мы вам и не мешаем. присядут, посидят. Присадим, Присаживайтесь. Посидим, Что в дверях действительно, а как гости здесь? Да, да. Мы не будем. Мы посидим, послушаем. Потом пообщаемся. Так это ж вообще будет замечательно.